Так, всім привіт. Сьогодні у нас, завтра у нас буде батл з другом. І я хочу зробити такий батл, що е, хто більше наволить. Він на свої товсті, гарні, типу, снасті, які я влітку використовую. Тобто, це на що він хоче ловити. А я буду ловити на своє. Але він за мною повторяти не може. Я собі за зараз прикормочку. Це в мене тут пшена, хліба. и базу сумиш короб. Все, упаковка. Бай, что все флагматика. Базу сумиш короб. Она, кстати, прикольно пахнет. И удачно из-за того, что она идет с э, уже хорошо так увлажненной кашей, которая называется просто пшено с хлебом. Просто вот если перемешать хорошо с этой консистенцией, то у нас это вот такой. Но это никак не фидерная каша, это Хотя, вот если ее вот прям слепить, вот так немного сжать, как ее кормушку взорвать, все. То есть, вот это вот сейчас идеальная верховодочная смесь. Потому что она при ударе в воду рассыпалась. Но это эфидрная. Просто если ее вот так сейчас я возьму, типа такой ком, там где вот побольше будет э -э, каши именно, а не прикормки. И вот слепили. То есть а теперь это идет именно такая верховодочная ма ой, э э масса на этого. На доночку. Будет у нас батл на заливчике и на этот на платвичку. А завтра, не завтра, а послезавтра будет видео. Э поедем на верховодку, на уклейку. Будем его видеть на папа попер. Впереди опять спиннинг. И -э полочку также оставлю просто. А, еще. У меня обновочки. Если себе прикупил... Где? Лесочка. Вот все характеристики. Вот сама леска. И пидные видповидные гачочки. Гачочки. Двадцатый номер. Овнер. Вот такие вот. Прям вообще манипусеньки. Там меньше сантиметра. Вот Тут было 7 чи 8 миллиметров. То есть все, если что, что не значит, то все вон. Так. я что, сейчас буду интересно, буду показывать. До встречи.